Часто пользователи сталкиваются с такой ошибкой, с такой проблемой, что в результате каких-то неправильных манипуляций с телефоном происходит форматирование или же прошивают не ту прошивку, чужую, и телефон не определяется в диспетчере устройств как положено, прелоудер USB в COM порт, а появляется аварийный порт MTK USB. Сейчас я расскажу о том, как на этом аварийном порту MTK USB порт можно прошить телефон, восстановить его, тот же прелоудер, или прошить всю прошивку целиком. У меня имеется телефон на данный момент, у которого я целенаправленно отформатировал раздел прелоудер. И теперь, соответственно, при подключении к компьютеру в диспетчере устройств он появляется как аварийный порт MTK USB порт с периодичностью. Появился, секунд 15 стоит, отключается. Потом опять подключается, опять стоит и отключается. В общем, на таком порту мы не прошьем. Устройство мы не поднимем. Нам нужно перевести телефон в режим boot-ROM, чтобы вызвать другое устройство Mediatek DA USB порт, которое уже на этом устройстве флеш-тул подхватывает телефон и прошивает его. Сейчас мы посмотрим все это дело в действии. Вставляем телефон, вставляем кабель в хороший порт компьютера. Этот кабель я подсоединяю к телефону. И смотрим, что мы видим в диспетчере устройств. В пункте порты.com у нас появляется MTK USB порт. На этом порту у нас не получится прошить ничего. Чтобы прошить, мы должны телефон ввести в режим boot-ROM. Как это делается? Делается это следующим образом. У каждого телефона китайского на Android есть тест-point. Это точки, которые при замыкании подхватывают внутреннее устройство DA USB, и на этом устройстве прошивается аппарат. Можно разобрать телефон и попробовать найти точки там, на плате, на материнке. Но тут намного все проще. Каждое Android устройство, телефон встроен, тест-point снаружи. То есть, как правило, он всегда на кнопке громкость плюс. Удержание громкость плюс вызывает Mediatek DA USB в COM. Этот порт подключится только тогда, когда мы настроим прошивальщика. Заряжаем флеш-тул. Запускаем от имени администратора. Загружаем скатер с прелоудером. Я отформатировал прелоудер. Я, наверное, добавлю еще блок boot. Добавлю, чтобы немножко процесс подольше прошел. Вы увидели, как устанавливается драйвер DA, Mediatek DA. Прошьем еще boot. Все, прелоудер загрузили и загрузили boot. Нажимаем кнопку Download. Соглашаемся. Теперь берем наш телефон и кабель уже подсоединенный к порту компьютера. Далее в телефоне зажимаем кнопку громкость плюс, зажимаем эту кнопку, удерживаем и подключаем кабель. Телефон, заметьте, у меня без аккумулятора. Подсоединять без аккумулятора. Аккумулятора нету, кнопка громкость плюс зажата. И подсоединяем шнур. И смотрим на диспетчер устройств. Смотрите, сейчас сменится порт на DA. Вот порт Mediatek DA, USB в COM порт. Все, на нем мы зашили нашу прошивку. Все, он появился при подключении с флеш-тулом.
флеш-тул его вызвал. И также вызвала вот эта кнопка зажатая, громкость плюс. Отключаем кабель, вставляем аккумулятор и запускаем телефон. Телефон завелся. Я отформатировал ему специально блок прелоудер, он не включался, потому что не было прелоудера. Все, мы прошили, все удачно, телефон включился. Вот таким способом можно прошить на аварийном порту. Кто не знал, из этого видео, я надеюсь, вы поняли, что нужно делать. У вас должны стоять драйвера Mediatek, прошивочные драйвера. У вас должен быть телефон без аккумулятора, должна быть зажата кнопка громкость плюс, настроен флеш-тул для прошивки, поставлены необходимые блоки, которые вам нужно прошить. Можете всю прошивку поставить по кнопке Firmware Upgrade, можете несколько блоков по кнопке Download. Все, включаете кнопку на флеш-туле и подключаете телефон с зажатой громкостью плюс без аккумулятора. Смотрите на диспетчер устройств, у вас сменится порт NDA USB в ком, и телефон прошьется. Все, надеюсь, видео было полезно, значит ставим палец.